Друзья, приветствую вас на канале Русторез, где я читаю для вас короткие увлекательные истории на русском языке. Сегодня я прочитаю рассказ про уникальный пример смешанного языка, о котором сегодня мало кто знает. Итак, поехали. Однажды в порту норвежского городка Харстад я познакомился с капитаном буксира Гуннаром. Общались мы на английском. Норвежцы знают его великолепно. Но неожиданно мой новый знакомый рассказал, что до 20 века существовал особый язык, облегчавший общение русским и норвежским морякам – Руссия-Норск. Далее с его слов. Все верно. Такой язык действительно существовал. Дед был тоже моряком, как и я, и он рассказывал об этом мне. Русские и норвежцы – давние соседи, и было бы странно, если бы они не придумали способ общения. Английский был тогда не в ходу, а норвежский для русских был не слишком прост. Впрочем, как и для норвежцев русский. Мне кажется, русский язык очень мелодичный и красивый, но очень сложный. Я думаю, что в те времена русские и норвежцы нашли самый простой способ общаться – смешать два языка. Это как в коктейле – водка и томатный сок. Они очень разные, из разных миров, а вместе очень хорошо заходят. Руссия-Норск – это несколько сотен слов, может 500 или 700, и примерно пополам, 50 на 50, из норвежского и русского. Можно сказать, что язык был справедливым, в смысле равноправным. Ни один из языков не доминировал, потому что было взаимное уважение друг к другу. Язык был без заморочек, грамматика была им не особо нужна. Ты же наверняка говорил с настоящим англичанином. Ничего ж не поймешь. Мы моряки, и сейчас стараемся говорить проще и понятнее. А у англичан высшая степень неуважения в диалоге с иностранцем. Они говорят, как у английской королевы на приеме. Поймут, не поймут, неважно. Так что, думаю, Руссия-Норск на слух был простым языком. Должен быть простым. У моряков жизнь тяжелая. Без взаимной помощи было не выжить. У моряков какие проблемы? Ну, продать там, купить что-то, обменять, выпить, покурить, починить, прилив, отлив, как не сесть на мель. Природа у нас в Норвегии суровая, ничего не растет. Вот мы и покупали у русских пшеницу и много чего еще, а русские покупали рыбу. У нас рыбалка лучше, чем в России. Гольфстрим несет корм, и вода теплее, чем у вас. Чтобы поймать палтуса, надо быть рыбаком, а чтобы треску поймать, надо иметь в кармане большую блесну. 20 минут и холодильник забит. Мой дед из Тромсе.
Он говорил, что у них раньше на руси-норске говорили все. Но многие норвежцы также старались русский язык выучить. Мой дед русский знал. А потом, после вашей революции, торговля кончилась. Язык стал не нужен. Теперь вот мы с тобой на английском говорим. Вернувшись в Россию, я начал искать информацию о неизвестном мне языке. Впервые словарь руси-норска составил норвежец Улав Брок в 1927 году, который позднее, в 1930 выпустил более полное издание своей работы. Помимо этого, руси-норск изучал Лунден, записавший некоторое количество фраз со слов старых норвежцев. В России руси-норск тоже изучался. 2 научные работы, посвященные ему, вышли в конце 1980-х годов. Контактные или торговые языки можно встретить по всему миру. Однако руси-норск представляет собой особый случай. Большинство контактных языков возникло в колониях, и характерной их чертой является преобладание в лексике английских, французских, испанских или португальских слов. Основу лексики руси-норска, напротив, составляют поровну как норвежские, так и русские слова. Это связано с тем, что использовавшие этот язык русские и норвежцы были равными социальными партнерами. Взятые из разных языков слова в руси-норске сильно упрощались. Исчезали сочетания звуков, которые сложно было выговорить той или другой стороне. Например, русское «здравствуйте» начало выглядеть как «драсве». К сожалению, текстов на руси-норске осталось очень мало. Отдельные фразы, слова и диалоги записывали лишь энтузиасты, поскольку он использовался в основном устно. Сегодня язык руси-норск, к сожалению, умер. Теперь это часть истории, которая, наверное, могла быть совсем другой. Но всего 100 лет назад руси-норск жил и развивался, помогая людям понимать друг друга. Друзья, если вам понравился сегодняшний рассказ, поставьте лайк этому видео, нам будет очень приятно. А у меня на сегодня все. Спасибо, что смотрели это видео. Огромной вам удачи и пока!